22 июня ⁇ День памяти и скорби. 75 лет назад началась Великая Отечественная война. По всей стране приспущены государственные флаги, отменены развлекательные мероприятия. В России вспоминают погибших 27 миллионов советских граждан. Накануне во всех российских городах стартовала акция памяти. Александр Сиротин продолжит. Еще засветло. Свои свечи памяти зажгли в Бресте, где произошло одно из первых сражений Великой Отечественной. После минуты молчания здесь появилось ровно... 1418 огней по числу дней войны. В траурной акции приняли участие не только местные жители. Из многих городов героев Волгоград, Москва, Курск к мемориальному комплексу прибыли волонтеры. Они сопровождали ветеранов. Для многих из них это стало редкой возможностью посетить памятные места, где они 75 лет назад принимали участие в боях. Жадно мечтаем. Будет победа. Все будет иначе. В Севастополе у вечного огня глубокой ночью даже дети. Они читают стихи, зажигают свечи, слушают рассказы ветеранов. Как видите, и молодежь того, и пожилые люди все знают, помнят и, наверное, будут очень долго помнить, потому что это передается из поколения в поколение. Молодежь спускает на воду бумажные кораблики. Уже традиционная для Севастополя акция. В этом году десятки детских корабликов мечты вновь отправились в плавание. Это кораблик мечты в память о тех севастопольских ребятах, которые в этот день, 75 лет назад, праздновали свой выпускной, загадывали свои мечты, надежды, но они так и не воплотились. И поэтому именно в этот день... Мы запускаем кораблики мечты в дань их памяти. В Санкт-Петербурге на Дворцовой площади появилась военная техника и люди в исторической форме. А у зажженных лампад все желающие читали стихи со слезами на глазах, вспоминая не только тех, кто воевал, но и тружеников тыла. И на заводах четко, без ошибок, ковал победу нашу, кто как мог. На Крымской набережной в Москве весь вечер торжественные мероприятия. Затем на ущемволического вечного огня собрались ветераны. На набережной Москва-реке свечи памяти зажгла и дочь командующего Первым Украинским фронтом Наталья Конева. Почтить память погибших она пришла вместе с внучками. И мои родители встретились на войне. И самое большое событие для них это был вот этот рубеж между миром и войной. Потому что война соединила их. Война, как это ни странно, не только победа для них, но и любовь, которую они несли через всю свою жизнь. И я, как послевоенный ребенок, конечно, об этом помню. И хочу, чтобы помнили об этом мои внучки. В свою свечу памяти зажгли этой ночью люди по всей стране, вплоть до самой Камчатки. Во многих городах торжественно-траурные мероприятия будут продолжаться весь день. Александр Сиротин, пятый канал.